Шкода Фабия автомобиль. Пробег 172, 992. 14 год производства, один хозяин. Здесь реальный пробег. На 120 был заменен ремень ГРМ, на 165, по-моему, его порвало. Ременина, именно шафлер. Вот такой. Вот на Шкода Фабия, вот именно его я менял. Его порвало, загнуло клапана. Вот широкий. Это на Шевроле Авео. Короче говоря, вот этот ГРМ порвало, загнуло клапана, заменили клапана в сервисе масленка, ну все его знают, сейчас движок стучит и жрет масло, ну поджирает, немного, но поджирает. Едет нормально, приемистый. Сейчас только что проверил, как он на ходу себя ведет, вполне нормально. Запуск плохой на нашем серовском бензине, все знают, какой плохой запуск, даже в 95-м бензине. На G-Drive все нормально, на 92-м еще машина не заводится, любая вообще, неважно, это нет. На 95-м плохой запуск, на G-Drive нормальный, именно в серой, именно на Газпроме. Есть еще и другие заправки, про них вообще умалчиваем. Самая нормальная заправка это у нас в городе Карпинск. У нас сейчас такой нюанс, что после замены клапанов движок стал работать шумнее, громче и побрякивать стал, постукивать. Думаю залазить в шатунные вкладыши с Метадон. Ну, наверное, не сейчас. Сейчас у нас замена масла на Shell Helix 540, опять-таки не реклама. Это будет воздушный фильтр, потому что все дорого. И мановский фильтр пока еще дешевый, можно его поменять. Сейчас 600, тоже 650, это 900. Дорого, но почти касально, что делать? Масло там 3200 в районе того. А этот, как его? На Озоне дешевле, на 100 рублей. У кого нету скидки, и будет еще дешевле получается. То есть разница в цене, дельта цены будет больше 100 рублей. То есть у меня скидка, поэтому у меня разница 100 рублей. На Озоне дешевле, чем мои скидки в Автодоке. Ну, вопрос сейчас не в этом. Берите, что хотите, не без разницы. Сам прикол в том, что движок постучит. Но едет хорошо. Почему? Не знаю. Масло такие же вкладышки, как и наши. Дальше еще будет замена масла на моем двигателе, на моей машине. И тоже посмотрю все вкладыши, глубине вкладышек. Почему-то сейчас мне именно этот год, как обычно, сразу несколько машин ходит. Обычно 3 машины и все одно и то же. Если генератор, то вот уже сейчас второй генератор будет заменен на акценте. 3-й даже. И все это и почти друг за другом, месяц через месяц. 3 вкладыши тоже так же думаю, что будет такое совпадение. Постукивает, побрякивает. Ну не знаю, еще не факт, что я буду что-то здесь делать. Может быть, и не я буду делать. Берем, кстати, катализатор, переварим на новый именно ремонт, новый катализатор. Машина едет вообще классно. Я его, по-моему, в том или позапрошлом году показывал. С катализатором проблем нет. Все четко, все работает. Ну, его поддерживать на посмотреть. Такая вибрация на двигателе. По телефону можно сразу понять, ставишь телефон и понятно, насколько он сильно вибрирует. Движок. Это, конечно, плохо. Еще не равновесие. Посмотрим, как по выхлопу сейчас.